Ну, это просто можно снять, как я кручусь в этом сарафане. Давай. Сарафанчик мой получился очень универсальным. Вот вы видите углубленная пройма, углубленная декольте по переду, горловинка на все размеры практически. То есть он будет хорошо смотреться как на худенькой девочке, так и на полненькой. Вот эти вот бретелечки наши, они дополнительно удлиняют с карманчиками. Все очень даже стильно, элегантно. Вот вы видите, какой чудесный рисунок гипюрчика у меня. Ну и также моя авторская драпировка. Но она еще впереди. Добрый день, дорогие друзья! Вы на канале Мода с Владанной. Сегодня вашему вниманию я подготовила сарафан. Теплый зимний сарафан, двухслойный. Вот он на мне. Вы видите вид спереди и вид сзади. Длина макси, трапециевидный силуэт с накладными карманами с эффектом двухслойности, карманы сумки и накладные такие пояса бретели, которые фиксируются по плечу и фиксируются сзади вот такими чудесными хлястиками. Сарафан двухслойный, верхний слой гипюр, тепленький гипюр, и нижний слой тонкая льющаяся костюмная ткань. Карманчики обработаны подкладочкой для того, чтобы они не были грубыми, аккуратненько выкладывались по гипюру нежно, но создавали вот этот эффект многослойности, эффект сумочки на отлете, чтобы они смотрелись на отлете. Нижний слой легкая трапеция. Я развела частично вниз выточку, раскрыла. И за счет этого получился такой трапециевидный силуэт. А верхний слой специально сделала ровный, вот по рисунку. Вы видите здесь рисуночек, такие овалы. И четко по линии у меня край бока моего сарафана. И таким образом, чтобы открывались боковая часть нижнего слоя, и эффект вот был такой легкости, многослойности, воздушности. Расход ткани на мое изделие, на мой сарафан гипюра 1,5 метра, а костюмочки 2 метра. Но, опять же, ввиду ваших индивидуальных предпочтений, расход может быть различный. Может зависеть от длины изделия, от вашего роста, поэтому расход ткани может меняться индивидуально. Сарафанчиком довольна, хотелось что-то такое, чтобы можно было на разные гольфики, на разные блузочки сверху его набрасывать. Ну, в данном случае очень хорошо с такой креативной, фантазийной блузой он писался. Обзор блузы я планирую в дальнейшем. Если, конечно же, вам понравится, пишите в комментариях. Ну и, конечно же, как обычно, все нюансы, все цифры, все размеры мы рассмотрим сейчас на выкройке. Пожалуйста. Друзья, перед вами схема выкройка моего сарафана двухслойного. Я показала на чертеже, затонировала зеленым цветом костюмную ткань. Учитывая, что совмещены здесь два слоя, и гипюр, и основная ткань. Так вот, гипюр у меня не заштрихован, он сверху.
а основная костюмка показана зеленым цветом. В верхней части коричневый цвет – это углубление горловины и проймы относительно обычного вида. Понижение на 10 сантиметров горловины, по плечу отодвинулась на 6 сантиметров от горловинки. И вот все эти размеры построения моей проймы горловины я показала. Также и на спинке показан карман, сумка, показаны бретели, которые заходят в карман. Это было заготовлено отдельно, бретель двойная, а карман-сумка обработан подкладкой. А потом, когда эта деталь была вместе собрана, то была настрочена на гипюр. И строчка проходила от края на расстоянии 5 сантиметров. Продолжение бретели вот таким образом. То есть карман пришивался вот здесь удаленно от края, а с этой стороны по краю. Сейчас я вам покажу. Вот на сарафанчике вы видите бретель двойная, карманчик обработан подкладочкой с подворотиком. И вот на отлете достаточно этой карманки, чтобы здесь разместилась рука. Нормально, пропорционально. Этот карман, сумка и не сильно большой, такой пропорциональный, аккуратный карманчик. Размещение на гипюре, вот вы видите, под уголочком. То есть отступила от края, и этот карманчик у меня продолжение бретели. То есть я заготовила эту деталь, наколола на плечо, и уже когда примерила на себя, я увидела, как вся эта система на мне разложилась. И тогда заколола, зафиксировала, чтобы нигде ничего не крутила, не тянула, не перетягивала. Так, ну, видно сразу, как обработан край, вот минимальный сантиметровый подворот, оверлочок и строчечка. Так, ну и по спинке тоже важный элемент. Вот я заготовленные бретели у нас настрочила, пересекла между собой и наколола и пристрочила к верхнему слою. Вот этого достаточно. Думала первоначально делать пуговички, но как-то пуговички уже сюда не просились. Ну и возникло такое решение. Так, что еще важно? Учитывая тот факт, что верхний слой гипюра, он не расклешенный, он по прямой, вот вдоль рисунка, по прямой, без расклешения, то у меня поместился перед и спинка со сгибом на ткани. Но костюмочка, так как она расклешенная, у меня по спинке проходит шов. Он перекрывается гипюром, его не видно, так как этот нижний слой, он у нас получается наполовину подкладочка под гипюр. То есть, в принципе, поэтому гипюр перекрыл, шва не видно. Но это необходимо было для удобной и рациональной раскладки, выкройки на ткани. Я вам сейчас быстренько покажу схему раскладки. Получается, что при ширине ткани 1,5 метра, вот я пишу 0,75, у меня со сгибом получается перед, и соответственно уже в другом направлении разместилась спинка, и вот в этой части прошел шов. Ну,
вот такое размещение. Оператор мне сделал замечание, что практически не видно ручкой, поэтому я навожу основные линии. Это размещение костюмки. Перед, спинка, гиб и шов. Так, 0,75. Или же может быть небольшое смещение одного относительно другого. Ну и дополнительно мне необходимо было поместиться карманами и нашими бретелями. А кружево разместилось в одном направлении на ткани по прямой. И перед, и спинка. Ну, опять же, в зависимости от того, какая ширина кружева. То есть тут уже вы смотрите и определяетесь на стадии приобретения ткани с шириной, то ли вам нужна будет двойная длина, если кружево узкое. Ну, это вы уже смотрите, что вам понравится, какая ткань. В моем случае ткань была шириной 1,5 метра, так же как и костюмная ткань. Поэтому, соответственно, кружевной ткани у меня расход 1,60 м, а основной ткани 2 метра. Длина от талии 90 сантиметров. Расклешение я показала в половинном размере. В общем-то, опять же, длина индивидуальна, как и линия вашей талии. То есть здесь основная идея и размеры моего сарафана. Учитывая, что кружево у меня достаточно плотное, поэтому я обрабатывала 2 слоя одно другим. Но если у вас кружево тоньше, то может быть у вас возникнет необходимость в обтачке, цельной обтачке, в которую войдет 2 слоя вашей ткани. У меня такой необходимости не возникло. Вот как раз я вам сейчас и покажу, как оно обработалось. Вот за счет того, что кружево плотное, не было необходимости дополнительно утяжелять изделие обтачкой. Хотя я, в принципе, люблю делать обтачки, их проклеивать. Они вносят солидность изделию. Но в данном случае все вот лежит хорошо, мягко, четко держит форму. Нигде нет деформации особой. Ну, можно дополнительно долевичком проложить по шву. Так, бретель обработана и заглажена, вот она двойная, по центру бретели, так, чтобы края были равнозначные, то есть аккуратные. Ну и бретель внутри проклеивалась одним слоем клеевой. Все мы с вами рассмотрели. Посмотрите еще дополнительно на мою схему. Задавайте свои вопросы, если вдруг что-то непонятно. Я стараюсь всегда на все вопросы давать подробные ответы. Сарафан шьется быстро. 2 слоя соединены между собой, как принцип подкладки. Только в данном случае роль подкладки выполняет костюмочка. Одно другое быстро обработала, сострочила. Все быстро получилось. Ну, конечно же, опять же, может быть не в одном цвете, как у меня в черном, может быть нижний слой отличаться по цвету, ну или же кружево другого цвета. Тут уже вы сами для себя. К примеру, у меня есть на канале видео двухслойного платья, красное с белым, с красивой вышивкой по белому слою платья. Вы по ссылочке можете посмотреть. Ну и также на канале у меня есть отдельный плейлист по сарафанам. Тема все по ссылочке можете пройти и посмотреть. Сарафанчик получился универсальный. Мне захотелось его сделать макси длиной, так чтобы под
короткие курточки под дубленочку. То есть разные могут быть комбинации с любым верхом. Ну и, соответственно, под него поддевать можно также и блузы, и гольфики. Ко мне многие подписчики обращались: Владана, придумай тепленький сарафанчик. Я тут же откликнулась на ваши просьбы и сделала такой чудесный, универсальный, свободный, длинный сарафан. Пожалуйста, повторяйте, творите и вытворяйте. И пусть он вас радует так же, как и меня. Друзья, вот такой чудесный сарафан получился. Опять же, вот сейчас смотрю на себя в зеркало. Можно еще и поиграть длиной, выше, ниже, чтобы дополнительно внести еще какую-то игру. У меня длина получилась вровень верхнего слоя с нижним, но можно здесь еще возможность для творчества. Я уверена, вам понравился мой сарафанчик. Он такой свободный, легкий. Кстати, может подойти к женщинам в положении. И здесь есть куда расти. Очень удобные карманы. Не хочется из них доставать руки. Ну и в целом я им довольна. Надеюсь, что я вас мотивировала на создание подобного сарафана. Ставьте пальчик вверх, пишите комментарии, ваше мнение. Ну и до скорых встреч на моем творческом канале. Всего вам доброго!